Сегодня хочу представить линейку фрезеровальных машин Сапсан. Это фрезеровальная машина с бензиновым двигателем, с электрическими двигателями на 220 вольт и на 380 вольт. Вы получаете оборудование, прошедшую предпродажную подготовку, подготовленную уже к эксплуатации. Резьбовые соединения были нами протянуты, двигатель испытан и заправлен. В процессе эксплуатации вам остается только следить за креплением болтов двигателя, также проверять натяжку ремня, что на электрических двигателях, что на бензиновом. Смотреть за уровнем масла в бензиновом двигателе, заправлять его, за частотой воздушного фильтра, за состоянием троса регулировки глубины пропила. В основном это все правила, что вы должны исполнять во время работы с этим оборудованием. Фрезеровальная машина служит для снятия нанесений разметки с асфальта. Для этого служит фрезеровальная головка типа М300. Для измельчения бетона неровностей во время заливки служит насадка М200. Для каких работ какая вам нужна, вы выбираете сами. После установки любой из насадок на фрезеровальную машину, машины готовы к эксплуатации. Для бензиновой фрезы просто перевести переключатель в положение включено, воздушную заслонку закрыто и произвести. После прогрева двигателя добавляем дроссель. Закрываем дросельную заслонку, перекрываем дросельный кран. Ручка глубины пропила. Меняем глубину пропила. От самого большого к маленькому. И наоборот. После работы фрезу необходимо вернуть в транспортное положение, то есть поднять ее на самую большую высоту. Если не производить все эти действия, то возможная причина неисправности происходит разрушение подшипников фрезы. А это уже будет дорогостоящее. Это бензиновая фреза. Фреза на 220 вольт. Выполняем все те же действия. Единственное условие, что подключаем ее к розетке 220 вольт через удлинитель. Подключили, поставили в верхнее положение фрезу, произвели. Так мы выбираем